Здравствуйте, дорогие друзья, здравствуйте, гости моего канала. Меня зовут Азамат, канал называется «Будни деревенщины в Сибири». Как видите, вокруг лес, и приехал я не за дровами, и приехал я не один. И тут должен подойти Реза. Но он снимает сам что-то там. Мы так 3 часа будем записывать. Итак, здравствуйте, дорогие друзья, здравствуйте, гости моего канала. Меня зовут Азамат, канал называется «Будни деревенщины в Сибири». Как видите, приехал я сегодня в лес, и приехал я не один. Это мой родственник, зовут его Реза. Здравствуйте. В предыдущих видео он уже появлялся у меня в кадре, и вот снова. Приехали в лес мы неспроста. Приехали в лес мы, так сказать, отдохнуть, как настоящие сибирские мужики. Поохотиться на медведя. На косуль. Но это все шутки. Приехали мы просто отдохнуть, как бы. Разжечь костер, так как в данный сезон уже, как видите, кругом снег, и это уже не так опасно. Уже возгорания не будет лесов, и я думаю, нас никто за это не оштрафует. Валить деревья мы не будем. Да. Разожгем костер, скипятим чайничек. А как это будет, смотрите дальше. Так, друзья, сейчас вам покажем, что мы с собой взяли. А взяли мы с собой минимальное количество как продуктов, так и вещей, необходимых нам. Это вода, топор викинга недоделанный. Как-нибудь я его доделаю и сниму видео. И взяли шампуры. Не знаю, для чего мы взяли шампуры. Это была инициатива Резы. Посмотрим. Возможно, они нам пригодятся. И так что будет небольшой вот такой вот пикник у нас на природе, в зимнем лесу. Руки уже подмерзают. Не знаю, как справится мой телефон с этим. Но постараемся все это заснять. Взяли чайничек, кусочек колбаски, ножичек. Ну и сахар. Конфетки и сахар. Ну и кофе, собственно. Так что пойдем. Не дошли мы до леса, как кто-то выскочил из леса. Вот видите, идет. Это какая-то собака. Да. Но мы подумали, что это волк. И бежали мы очень-очень быстро. А она такая виляет хвостом. Бежит. Еще большая такая. А, это собака? Но. Ну, вон писька. Но самое главное, чтобы она была не бешеная какая-нибудь. Будет жопа вот это вообще. Они убегать должны. Слушай, это не волк? Да хрен бы его знал. Волки большие. Я что-то от машины боюсь. До сих пор сердце стучит. Но это же мои неродные места, где я знаю там каждый кустик. А тут как бы для Азамата же может это как-то спокойнее будет. Да не, я бежал с тобой наравне. Да нет, хоть я пониже тебя и ноги, короче, но мне кажется, я тебе там спасу не давал. Конечно, от испуга от того, что нежданчик, мы не ожидали, что даже если было бы это волк или лиса, что она так близко подошла. Обычно они как-то стороной или вообще не подходят. А тут вдруг даже собака бешенством болеет, кто его знает. Так что, друзья, будьте аккуратны при выборе. Может быть, костер рядом с машиной разожгем костер, здесь пожарим. Не будем заходить в лес. Мало ли. По полю. Потому что здесь и медведи у нас же тоже водятся. Нынче же говорили, приходила медведица с медвежонком. Ладно, пошли. Сейчас. Вот здесь вот нашли пенечек, такое бревно валяется. Там пенек тоже. Здесь сейчас не разожгем небольшой костер. И будем следить. Мы вот здесь на окраине леса, чтобы можно было увидеть, если какая-то там или какое-то зверье бежит к нам, чтобы мы успели залезть на дерево.
В общем, теперь надо будет заготовить какие-то дровишки. Ну, их вон много, валежника валяется. Сейчас будем растапливать костерчик небольшой. Здесь до земли расчистили. Все, сейчас продолжаем снимать. Так, сейчас будем пытаться разжигать костер. Настроение уже не то. Уже какая-то немного опасения у нас. Беспокойствие. Беспокойствие, да. Но так как мы приехали, уже темнеет. Темнеет, становится все еще страшнее. Мы все-таки продолжим наше дело. Правое дело. Так что, друзья, не переключайтесь. Ну, зачем ты так говоришь? Что ты подкидываешь сейчас? Вон она здоровая лежит. Она прям сухая, блядь. Лицо раскраснелось уже на улице. На улице мороз. Реза еще несет веток. Костер нас сейчас начнет греть. Ты как в фильме «Командос». Арнольд Шварценеггер. Ага. В общем, теперь нужно придумать, на чем будет держаться наш котелок, чайник, в котором будет кипеть вода. В данный момент сейчас начнем заниматься этим вопросом и решать его. Начали мы подготовку наших опор, на которые будет устанавливаться наш чайничек. Азамат сейчас, кстати, занимается этим делом. Ну так, кто дрова принесет, кто еще что-то там приготовит. Вот 2 штучки готовы. В общем, костер у нас разгорелся. А раз разгорелся костер, значит мы не замерзнем. Так что это будет дикое выживание в лесу. Сейчас достанем наш чайничек. Чайничек без крышечки, нашел в гараже его. Маленько ополоснул. Ну, как говорится, всякая соринка в желудке витаминка. Вот такой вот взял с собой штатив, так как тот, короче, не нашел я его. Куда я его сунул? Взял вот такую кружечку армейскую, ложечку и компет по-казахски. Компет. Все. Сейчас вот так вот проденем его. Подвешаем. Опускай. Да, опускай еще ниже его. Ну его нафиг. Нет, ты тоже опускать. А у меня Пускай. она застряла. Да, О. что у нас огонь включился. Главное, что палочка не сгорела раньше, чем закипел чайник. Это будет наш эксперимент. Это будет наш эксперимент. Сопли ручьем. В общем, надо погреться, посидеть. Чайник вскипятим. Кофейку попьем. Колбасочки пожарим. Хлебушком с лучком закусим. И алга в сторону дому. А то мало ли. Все-таки живность всякая здесь водится у нас. О чем думаешь? Я думаю, бросить тебя тут одного. Главное, топор мне оставь. На самом деле, это наша первая вот вылазка. Просто вот захотелось почему-то. Как я давно мечтал, так и Реза. Мечтали сходить в лес, вот так вот провести как бы время на природе. Весной, там, летом клещи мучают. А зимой собаки какие-то откуда-то появляются в лесу. На самом деле это очень интересно. Вот так возле костра. Еще и зимой. Это вот первый раз мы вот так вот выбрались. Так
сказать, наши мысли э, воссоединились. поближе к природе, к своим этим, как оно говорится. Истоком. Да, что люди раньше жили же в лесу там. Чайничек запарился. Сейчас будем пить чаек. Я тем временем поджариваю наши сосисоны. Ну, это колбаса, но будет типа сосисоны. Отрезал казахскими локтями такими. По какой-то случайности мы взяли лишь одну кружку. Остаться в живых. Мы знали, что вторая никому не потребуется. Ага. Ты здесь вот. Что ты завидел? Бежали мы вообще здорово, да? Я еще стою и думаю, я думаю, ты, наверное, пошутил. Я еще такой стою, туплю, думаю, думаю, шутни, блядь, нашел место, где шутить. Потом смотрю, бежишь, ты мне что-то показываешь. Смотрю, что-то точка какая-то тоже бежит. Ну, я тоже сразу закись азота включил. Поскакал. Слушай, вода как будто такая дымчатая. Даже пьется по-другому, да, на природе? Отлично. На улице уже потемнело. Но камера пока еще не передает всю эту темноту. На камере почему-то у нас светло. Возможно, можно будет ориентироваться по камере. В общем, друзья, кому понравилось это видео, не забываем ставить лайк, подписываться на канал. Также я оставлю ссылочку канала Резы. У него тоже есть свой канал. Он ведет его уже с лета где-то. Там тоже он начинающий строитель, построил себе сам баню из сруба. В одного причем. Допустим, как я даже представления не имею, как это и что это. Возможно, кому-то будет полезно это. Ну и много другое он тоже снимает. Родом он с деревни, только с другой области нашего города. А проживаем мы в Омской области. Так что, друзья, переходите к нему по ссылке. Поддержите тоже его и лайком, и подпиской. Следующий выпуск будет, когда приедет Реза. А Реза, когда ты приедешь? Скоро. Скоро это понятие растяжимое. По мере возможности, я думаю. Ну, я что я хочу сказать, друзья. Да, заходите на мой канал. Я буду рад и просмотру, и комментариям, и лайкам, дизлайкам. Это ваше, как бы, мнение. Вот. А насчет того, что я прям строитель, там, ну да, я не строитель, во-первых. Ты меня прям... Не, ну ты все равно построил баню. Нет, Это тоже. это построил я тоже благодаря советам специалистов. Я спрашивал, писал, искал в интернете информацию, сопоставлял с тем, что у меня есть, и как бы экспериментировал. И, ну, нормальная баня. Топимся, моемся, как говорится, и не жалуемся. А жаловаться как бы на кого? На себя, что ли? Ну, тебе понравился сегодняшний поход наш? Конечно, понравился. Почаще бы выбираться в лес. Ты почему-то Летом согласись, вот, медленно ешь, я уже доел практически. летом согласись, вот, когда тепло, да, вот, ну, бывают же периоды, когда комаров там мало, я не знаю. Можно выбраться, да, но летом какие-то дела у нас, которые мы торопимся доделать до зимы, успеть. А вот зимой у нас получается Только вот свободное время оказалось. Вот в таких вот условиях зимой в лесу. Я доел первее. Ты меня обогнал. Ладно, оставим лесным жителям. Той собачке, которая прибегала сюда.
На улице уже вообще конкретно темнеет. Попка начинает сжиматься уже от страха. Сосисончики. Поджаристый, сочный, дерзкий. Как бургеры у Тимати. Совсем потемнело. Темнота. Мы сейчас доедаем еще по пару кусочков колбаски. И будем выдвигаться в сторону дома. Ты так сочно ешь. Вкусно, потому что... Не спорю. Еще и на природе. Чайник закоптился совсем. Жена скажет: ты чё испортил мне чайник? Так что теперь этот чайник будет фирменный походный. Правда, без крышки. Но зато в нем можно будет что-то варить даже. Да? Можно и сварить в нем что-то. Вполне. Очистили лес, пожгли маленько веток. Теперь можно выдвигаться домой. А где мы машину поставили? Прямо иди. Ё-моё. Кругом темнота, не видно. Шучу. У нас дружок не пришел обратно. Да, будет весело, если мы сейчас подойдем, а там будет сидеть под машиной кто-нибудь. Мы, конечно, не трусы. Но все же. Покусанным быть очень бы не хотелось. И премию Оскара нам за это видео не дадут. Дошли до машины. В кругом поле. Мы были вон в том лесу. И возле машины уже гораздо спокойнее. Да? Слушай, темень такая вот. Посмотри, да, вот как вот в этом лесу мы могли сидеть. Темнота такая. Еще и это А когда собака. там сидели, ну не так было ощущение. Что как-то Собака-волк. никто жути не наводил.